У водителя автобуса номер 155 утро явно оказалось недобрым. Вот такая картина произошла сегодня ночью. В районе 5 часов мне неизвестно обстрелял машину. Вот по крылу обстрел, по двери и по стеклу. Из-за этих неисправностей Антон Архипов теперь не может выйти в рейс. Водитель уверяет, этого и добиваются конкуренты. Не единожды уже поступали угрозы со стороны организации ООО «Лира», от водителей. Но угрозы и то, что испортят мне машину э, моему здоровью. В этом году он уже несколько раз обращался с заявлениями в полицию, сообщал, что ему угрожают. Но в возбуждении уголовных дел ему отказали. По словам водителя, угрозы и конфликты с конкурентами продолжаются и по сей день. Но у меня есть эти видеозаписи на все автобусы, как они поступают сверлоски, как по трассе подрезаются подставляют под аварийные ситуации. Это видео с видеорегистратора. На кадрах видно, как впереди идущий автобус не дает Антону совершить обгон. Поворотники не включены и угадать, в какую сторону движется автобус, практически невозможно. В прошлом году Министерство транспорта объявило конкурс на новые маршруты. Первоуральский конкурс выиграло общество с ограниченной ответственностью «Навигатор» с маршрутом 155-66. Этот маршрут дублирует движение 155-го маршрута индивидуального предпринимателя «Зикрина». ИП продолжает работать на основании бессрочного паспорта автобусного маршрута-перевозчика. На сегодняшний день у нас выиграно 4 суда. То есть мы имеем право ездить, но мы не можем добиться нигде, да, пока мы последний окончательный конкурс не, ой, суд не прошел по развалу этого конкурса, да, они имеют право ездить, я не спорю, пускай ездят, но пускай ездят, мы лишь одного хотим, чтобы их заставили ездить по тому расписанию, которое они выиграли по конкурсу. Пожалуйста, ездите. И в принципе, мы не мы им не помешали бы, не они нам бы не помешали. Но здесь происходит буквально война. Вот. Что нам делать, мы не знаем. А другая сторона как раз таки знает, что делать. Они уверены, что работать должны только те, кто выиграл конкурс. У нас не конфликт произошел, у нас произошел конкурс как обычно. И после конкурса не победившие пытаются работать это и Мы не воюем, мы едем нормально по расписанию. И кто не воюет? Мы не воюем, мы но нормально едем. Водители маршрута номер 155 и Пэзи жалуются. После того, как товарищу расстреляли автобус, работать стало страшно. Каждый день не знаешь, что будет, что произойдет, чего ждать. Ну, как на войну, можно сказать. Ответить нечем и желания нет никакого. Встревать в какие-то войны, когда все законно должно решаться. В поисках законности в отдел полиции вместе с журналистами сегодня пришел и Антон Архипов. Меня оставили в конкретное время без работы. Угу. Ну видите, угроза убийства то есть тут статья у нас не подпадает действий никаких отношений в отношении вас не предпринимались. Сейчас первоуральская полиция разбирается в сложившейся ситуации. В настоящий момент по данному поводу проводится проверка, где по концу срока будет принято процессуальное решение. У полиции есть множество версий, одна из которых – конкуренция. Ксения Иноземцева, Владимир Махмутов, Сергей Шемид, Интер-ТВ.